Здравствуйте всем! Сделаем сборку такую вот интересную. По хорошему прайсу вот процессор 1700 Ryzen 7. Так, на 450 поставим вот такую. Значит, корпус стандартный какой-нибудь, посмотрим. Самый минимальный. Ну, соответственно, не самый, конечно, минимальный. 1650 карту установим. Так. $1650. Давайте установим соответственно, либо же не соответственно. Так, далее смотрим. Далее листаем. 1650, да? Предпочтительно. $1650 супер даже, возможно, вот такую. Так. Прайсик у нее соответствующий. Давайте поставим память. Так, тип памяти это у нас автоматически сразу устанавливается. Давайте посмотрим вот так. И поставим. Посмотрим, что у нас тут возможно предложить, да? Такую карту. Точнее, планку оперативочки. Так, хранение поставим SSD. Конечно же, соответственно, M2 не будем устанавливать. Поставим такой стандартный. Если это можно назвать стандартным, да, напишите в комментариях, возможно ли, либо же нет. Смотрим далее. Вот ради интереса вот такой вариант. Блок посмотрим. Напишите вот в комментариях к этому видео, какой предпочтительно блок питания и от какой фирмы, да, предпочтительно ставить. Чтобы он справлялся со всеми нюансиками, если можно так выразиться. Пишите в комментариях также, какую сборку сделать. По каким критериям сделать сборку. Сейчас поставим блок вот такой. Значит, далее. Это все опционально. То у нас все опционально. Вот это монитор, клавиатура и так далее. Вот основа. Получилась основа. Охлаждение. Это тоже там надо отдельно.
Ну, в районе что-то в районе там 800 рублей, возможно, да, будет стоить. Напишите в комментариях, как. Как раз около, вот, округляется сумма вместе с охлаждением. Дополнительные детали, ну, тут тоже опционально. Так, ну, такая вот сборка. Пишите ваши комментарии, что в целом думаете по этому вопросу. А если понравилось это видео, поставьте свой лайк и подпишитесь на канал. Спасибо за просмотр. До свидания.